Это первая передача. Шнек не вращается, потому как сцепление вылезло. Шнек приводит в самовращение. Шнек приводит в самовращение. Но машина стоит на месте, снег не попадает в снеговую полость и выброса снега нет. Вы подходите к блоку управления, который находится в кабине машины, ну, транспортного средства, который будет буксировать данную машину. И посредством нажатия любой из кнопок